Всем здравствуйте, я Точилкин Альтаир Аркадьевич. Живу и работаю в городе Зеленогорске Красноярского края. Буду краток. Мне была поставлена задача изготовить тумбу для камина. Сейчас вы видите на экране образец для подражания. Ну, естественно, с поправкой на ветер. Свои размеры, плюс лицевая часть камина имеет небольшой радиус. Кому интересно, как я справился с задачей, смотрим. По задумке, дно тумбы должно опираться на своего рода рамку-подиум. Так лучше со всех сторон. То есть, и, во-первых, с неровностями пола так легче бороться. Можно разместить в подиуме какие-то регулируемые ножки. Легче обойти плинтус от стены. Ну и чисто эстетически так, конечно же, симпатичней. Поэтому я сделал два шаблона. Шаблон первый, вот он этот большой, широкий. Это лицевая часть дна до линии фрезеровки. До линии фрезерования. И второй шаблон, который к нему вплотную лежит, это как раз передняя часть вот этого самого подиума. То есть вот эта линия фрезеровки, начало фрезеровки, она мне нужна, и я ее здесь отрепетировал. Ну, дальше вычислил размер дна, где разместить вот этот большой шаблон, с учетом размеров камина, задней стенки, блока розеток с проводами, где разместить. И пририсовал вот эту самую фрезеровочку. Она будет 15 мм составлять. Ну, прочертить, имея шаблон начала фрезеровки, никакого труда не составляет. То есть вот небольшая схемка, вот она. То есть как раз вот эта фрезерованная часть, вот эта вот, она будет упираться на подиум. Но на самом деле здесь 2/4, но про это говорить пока рано, разговор не про то. Я, конечно, очень хотел, чтобы у меня получилось вот этот обрезок хорошо использовать, и поэтому сам щит я отрезал с запасом, чтобы вот эту загогулину с нее вырезать с запасом на заусовку. Ну и порадовался своей предусмотрительности. То есть на самом деле вот в этом оставшемся промежутке я вот таких загогулин смогу вырезать 2. И соответственно склеить 8 сантиметров высоты вот этой передней части подиума. Немного подумал, доклеил с наружной стороны щита брусок и вырезал 3 таких загогулины. В хозяйстве пригодится. Четверть в подиуме выбрал ручным фрезером. Для таких работ форматник использовать в качестве верстака очень удобно. Первоначально прогнанный радиус 6,3 мм показался мне маловыразительным. А вот после второго прогона радиусом 9,5 мм внешний вид меня вполне устроил. Шлифовать переднюю часть тумбы на нарисованной линии вручную чего-то мне расхотелось. Поэтому не нужно мне уже шаблон передней части пьедестала. Я подрезал в требуемый размер и закрепил снизу днище. Сейчас СМТ-шной фрезой с 2 подшипниками по этому шаблончику пробегусь. Так и быстрее получится, и точнее. Ну и, кстати, потом же можно будет снова поставить барабан, еще и красоту навести.
После того, как отфрезеровал рисунок, с нижней части тумбы, также ручным фрезером, выбрал небольшую четверть. Дно тумбы должно входить в подиум с небольшим зазором. Ну, так же, как филенка входит в дверную обвязку. А вот этот вот выступ-наплыв, получившаяся щель, перекрывает. Ну и с наружной стороны все выглядит вполне даже пристойно. Проблему, как точно определить место, в котором необходимо произвести запил, решил просто. От лицевой части, от угла, провел линию под 45 градусов при помощи угольника. Вот она, эта линия. Далее напилил из ДВП толщиной 2,5 мм вот такие небольшие вставки и вложил их в четверти. Именно такие зазоры я хочу оставить. То есть вот у меня здесь в четверти с лицевой стороны вставка такая лежит и там. Далее лицевую часть пьедестала плотно прижал к этим вставкам. И подвигал, определил, какой у меня есть свободный ход. То есть вот он, вот и вот. Нашел центральное положение, совместил вот эту метку центрального положения с краем четверти. И теперь напротив вот этой линии можно смело делать отметку. Именно здесь у меня будет находиться пропил. Ну, на самом деле все правильно. Если вот через эту же проставку прижать боковушку сюда, то есть вот получается край вот этой боковушки, вот он по этой линии идет и как раз именно в эту точку и попадает. Все верно, так оно и должно быть. Казалось бы, все просто, но куда-то делось энное количество времени. Хотя я даже вот и на съемку не отвлекался. Ладно, если по теме. Детали пьедестала запилил под 45 градусов на своем стареньком корвете. Обычно я делаю это на форматнике, но в этот раз высоты пильного диска мне не хватило буквально пары-тройки миллиметров. Ну а корвет, на удивление, сработал хорошо. Даже вполне аккуратненькие углы получились, хотя обычно он дурит. Собирал детали между собой, ну, достаточно известный способ. Вот при помощи вот этих, я не знаю как назвать, пусть будет косауры, не, косынки. Вот при помощи вот этих косынок вычислил, на какой высоте они должны быть, чтобы, когда в них будет вкручена ножка регулируемая, полностью сдутая ножка за габарит вот этой обвязки не выступала. Подложил подкладочки, прикрутил сначала к задней и к передней стороне, когда они были отдельно. Ну а вот эти уже скручивал, уже здесь намазав клеем и скручивал вот так. Ну так-то шуриком залезть можно. Вот, вижу, на что я отвлекался. Сейчас нет, не подойду. Все в струбцинах. Флешмоб, запущенный Григорием Ганжой, шагает по стране. Все затачивают свои полотна на ленточно-пильный станок. Вот и я заточил. Сейчас попробовал. Пилит как ненормально. Так что Ганже спасибо. Да, отвлекся, забыл сказать. Что бы вот это значило? Почему сделано вот так? Ну, даже камеру, если не переворачивать, и так, в принципе, понятно, что вот этот пьедестал внизу, дно тумбы выше. А в этом месте от стены мне надо будет обойти плинтус. Вот у меня тут так 20 мм, так 80. Да он со свистом туда пролетит. Че мудрить-то, если так хорошо получается? Стоит мозгу на минутку отключиться, организм обязательно накосячит. Вот и сейчас. Засверлил только под гнезда. А куда шток ножки-то вкручиваться будет? Стесняюсь спросить. Вот теперь правильно. Глаз да глаз за этим организмом нужен. Вот так выглядит дно тумбы, уложенное на пьедестал. Заболела у меня вчера голова, вот как раз именно в ней я вчера остро нуждался, для того, чтобы рассчитать размеры деталей, которые нужно делать дальше. Ну, поэтому, чтобы особо не тревожить мозг, обклеил все малярным скотчем
И решил задачу графически. Ну, далее потом стирать эти линии не придется, просто скотч сдираешь, да и все. То есть вот у меня здесь по центру расположен электрокамин. Вот его габарит. С двух сторон от камина, слева-справа, две тумбы. Вот с дверкой. Причем задняя стенка тумб идет вплотную к стене. От стены и до задней стенки за камином 70 мм отступ. Здесь будет расположен блок розеток. Далее. От края камина до боковушки тумбы 70 мм зазор. Ну, не только до боковушки, но и до промежуточного яруса. Здесь будет что-то вроде обналички из искусственного камня. Примерно такое же расстояние от лицевой части камина до начала фрезеровки. Вот когда я это все прорисовал, вычислил я размеры промежуточного яруса. Вот он прорисован. Здесь он от камина 20 мм отступает, за дверку и за боковушку тумбы по 15. Ну и соответственно размеры настройки тоже в голове образовались. Ну, естественно, по этому рисунку сделал шаблоны и прогнал деталь. Ну и, кстати, для тех, кто считает, что работать на шлифовальном барабане очень страшно и опасно, вот когда я вчера прогонял деталь, примерно дошел до половины, а этой шкуркой я работаю уже очень долго, слышал, как изменился звук. Ну да, остановил, вот она, шкурка начала разрушаться. Но она на самом деле крепкая, она так просто не рвется. Естественно, что работать такой шкуркой больше было нельзя. Поэтому я барабан перевернул и деталь до конца добил. Но сейчас, конечно, шкурку эту заменю. Вот эта шкура. Я ее набрал всякой разной. Вот у меня 120-я, 150-я. Работать ей мне очень нравится.